ориентированы на реакцию высшего, не совсем понятно, и чем он отличается от самоуничижительного, все-таки еще побольше, да, чтобы уловить мысль. И второй, может быть, я не знаю, связанный с этим вопрос. Я не очень поняла, из каких соображений вот в этом «оно» приравнивается оно как там, высший по статусу человека, скажем, там, государство, что-то такое, да, сильное, и, например, божественное. Так, на вскидку кажется, что это очень разные вещи. Там, скажем, не знаю, там, начальник мой, он может надо мной посмеяться, а Бог, по крайней мере, в нашей религии вряд ли. Не предполагается. На самом деле речь идет здесь не о том, кто там находится по ту сторону, да, а к кому я обращаюсь, создавая такую ситуацию, а о том, как я ощущаю эту самую ситуацию. То есть вот для меня, кому я, вот кто я в этой ситуации, равный тому, для кого я шучу. Я шучу для высшего, для преподавателя или там, для чиновников. В этом отношении вы можете посмотреть, мы вчера видели политический юмор, да, насколько по-разному выстраивается вот эта вот юмористическая ситуация, когда шутит, например, кто-то из подчиненных Владимира Владимировича, когда шутит сам. Скажите, почему не называете кто? Совершенно по-разному выстраивается отношения. Шутки могут быть даже достаточно похожи, но отношения выстраиваются по-разному, в этом смысле оценка всегда. Я смеюсь над Богом, в этой ситуации мне непонятно. Я не смеюсь, не шучу. Но здесь нет, здесь в общем виде. Нам не важно, кто там стоит. Для кого я произвожу. Я произвожу для высшего. Ну, такая заискивающая. То есть, если глядя наверх, то почтительная шутка. Нет такая насмешливая. Наверное, так я понял. Да. Извините за коррекцию. И последний вопрос давайте молодому человеку. А после этого, коллеги, я не знаю, как мы поступим. Сделаем перерыв маленький или нет. По поводу зависимости дохода от размера населенного пункта. Стоит подойти с точки зрения теории отклонения от нормы, потому что в малых группах юмор часто использует функции как карательный, социально корректирующий. В малой группе контроль общества и источника норм, он сильнее, он более тотальный, а в больших группах, например, в большом городе, среднюю свободу индивида больше. Поэтому вот эта функция у смеха становится простой. Да, и оно как раз источник. И оно у вашей концепции это источник нормы, который вы исследуете, отклонение от которой оказывается. Да, нормы как бы разные тоже бывают. То есть некоторые нормы, которые навязаны извне, которые воспринимают. Я имею в виду, просто подход есть, отклонение от нормы. Да, подход отклонения от нормы, но я просто не знаю, он чем-то противоречит. Применимо в данном случае. Ну, я думаю, что он нисколько не противоречит. Потому что реализация. Да, спасибо. Коллеги, благодарю за интересное выступление и вопросы. Надеюсь, что чуть-чуть стало, я даже не знаю, сколько яснее тех пояснений, потому что очень нарисовал такое грандиозное сооружение. Итак, я